что? Просто выкрикни его на землю. Нет, мы проверим над лагерем. Это наше место. Окей. Ладно, пора начинать. Абсолютно каждому есть что скрывать. Если не можем посвящать окружающих наши секреты. Посмотри в холодильнике. Эй, тут занято. Простите, наш дождь засорился, а у меня... И знаете, я уже устала его повторять. Хлеб,